Извините, я забыла выполнить домашнее задание. А голову ты дома не забыла? Настя, ты же понимаешь, когда мы делаем домашнее задание дома, мы закрываем тот материал, который мы проходили на уроке. То есть мы прорабатываем его самостоятельно для того, чтобы понять, полностью ты усвоил эту тему либо нет. Нельзя хорошо сдать профильную математику, если мы будем просто заниматься 2 раза в неделю. Надо работать еще дома, надо решать варианты, надо смотреть новые задания, постоянно что-то изучать для того, чтобы мы пришли к хорошему результату. Мы должны работать вдвоем. То есть ты и я, мы должны вместе вот так вот работать. Но когда ты не делаешь домашнее задание, ты не закрепляешь этот материал. То есть огромный пласт работы, который вообще есть, ты его берешь и мусорку кидаешь. Ты просто по факту платишь мне деньги за то, чтобы просто за мной 2 часа в неделю видеться и заниматься математикой. Так дела не пойдут, надо выполнять домашнее задание, потому что мы же хотим так делать. Да. Вот, поэтому мы должны хорошо